Пусть прокляну впоследствии твои черты лица. Любовь к тебе, как бедствие, и нет ему конца. Нет друга, нет товарища, чтоб среди бела дня из этого пожарища мог вытащить меня. Отчаявшись в спасении и бредя наяву, как при землетрясении я при тебе живу. Когда ж от наваждения себя освобожу, в ответ на осуждение я про тебя скажу. Зачем считать грехи ее? Ведь ни добра, ни зла, ни женщины. Стихию вблизи она прошла, и грозный шаг заслыша я, пошел грозу встречать, не став, как вы, под крышей ее пережидать.